Здравствуйте! Сегодня в гостях у интернет-бухгалтерии «Мое дело» Павел Костеренко, основатель компании Friends Forever, в которую входит целый ряд разнонаправленных структур. Павел, привет! Привет, Олег. Скажи сразу, что входит сейчас в группу, потому что она такая плавающая, да? Из нее что-то выходит, входит регулярно. Основное наше направление – это кафе. Кафе, кофейни, даже сложно сказать, что это рестораны. Плюс мы занимаемся поставками из собственной пивоварни в рестораны другие московские, поставляем собственное пиво под брендом Fuel. Обжариваем кофе, у нас небольшая ростерная, такой проект Garage Project. Тоже для снабжения других ресторанов, не только наших в Москве. Мы обслуживаем порядка 200 ресторанов поставками чая, кофе и пива. Это то, что мы начинали 10 лет назад, 10-11 лет. Но основная вид деятельности – это развитие кафе. То есть мы развиваем кафе. Сколько сейчас всего кафе? На данный момент 6. Построили мы 8, 2 закрыли. Угу. Первые 2 мы закрыли. Потому что с арендой были проблемы? Не с арендой проблемы, потому что мы развивали свои проекты на территории, в районе Петровка и Лубянка. Первые Friends Forever у нас 2 были на Петровке и на Лубянке. Как только мы открыли 3-й ресторан Friends Forever на Патриарших прудах, мы поняли, что мы просто с этого района уже не можем перемещаться по Москве на Петровку, на Лубянку, и очень было тяжело постоянно двигаться. То есть мы все силы начали тратить только на Патриарших прудах. Там большой ресторан, если на Петровке, на Лубянке они были небольшие, 65 метров, там 70, то на Патриках мы уже сделали там 250 метров ресторан, и все силы он, конечно, забирал. По первому ресторану, в принципе, ресторан прожил 3 года, на котором мы тренировались и отрабатывали какие-то свои идеи. Наверное, в первую очередь он все-таки закрылся по причине аренды. То есть там был собственник сложный, он начал нам поднимать. И мы стояли в каком месте? На Петровке, это где Марриотт Аврора, отель Марриотт Аврора, параллельно Столешнику переулку. Мы стояли перед выбором, либо мы соглашаемся на новую аренду, был 3-летний договор. Если мы соглашаемся, то нам нужно было уже новый делать там ресторан, потому что мы чувствовали, что мы изжили этот концепт, нам нужно было переделывать. Но мы приняли решение, все-таки закрываем. Лубянку мы закрыли буквально год назад, когда уже было 7 ресторанов, потому что мы уже понимали, что мы туда уже не добираемся. Такой опыт, который в принципе, слава богу, у нас он получился положительным. То есть любое закрытие бизнеса, а каждый ресторан – это отдельный кусок бизнеса, и мы решились его закрыть. Это на самом деле нелегко. С этим нужно смириться, с этим нужно придумать, как это закрыть, и чтобы сохранить свой доход компании. То есть инструменты, которые мы применили, и у нас получилось. Ты говоришь, что формат Friends Forever вот в Столешниковом, да, и да, он себя исчерпал, а в других местах он не исчерпался, получается? Вот просто когда мы построили 3-й ресторан Friends Forever, мы его построили через 1,5 года. То есть мы запускали 2 ресторана, через 1,5 года мы просто стали умнее. То есть мы стали умнее, и мы его запустили 3-й ресторан под названием Friends Forever, он был уже другим. Он никак был уже не похож на те 2 первых. Мы как раз поняли, что очень сложно делать сеть. Очень сложно. То есть как только ты что-то вводишь новое, придумываешь новое, то ты просто не можешь тут же научить поваров на первых точках. На Петровке, но их нужно обучать. То есть очень сложно делать сеть в России, если ты полноценный цикл. Ресторан, кондитерская, кофейня, то есть постоянно какой-то идет процесс обучения. Мы приняли решение, что больше Friends Forever компанию мы не развиваем как сетевой, и в каждое новое помещение мы делали новые проекты. Мы просто новые генерировали идею. А еще у тебя есть фаворит паб, да? Да, favorite pub. Мы его закрыли. Закрыли. Мы его закрыли. Я был в нем. Favorite Pub мы закрыли совсем буквально недавно, где-то 3 месяца назад. Там мы делаем новый проект. Закрыли, кстати, по ситуации, связанной с арендой. У нас там недолгосрочный договор, нам подняли на где-то 40% аренду. Favorite Pub был успешный, все было хорошо, и мы получаем отзывы, что зачем вы закрыли. Favorite Pub у нас как раз он открывался под пивоварню Брикстоун. Мы там
продавали свое пиво, и, в общем-то, все московские рестораторы туда приезжали и могли продегустировать пиво, чтобы поставить свой ресторан. По факту он немножко вне формате нашей кафе, как мы хотим двигаться, да, то есть он выбивался. Потому что мы все-таки на грани кофейни, кафе находимся, кондитерской, да, там, мы находимся на этой грани. Favorite Pub, он выбивался. Мы там запускаем новый проект, который будет называться Scramble. Это проект про яйца и вафли. Да, он откроется, наверное, в июне. Так, значит, Favorite Pub теперь. Но мы его закрыли, вот как раз это формат перетиража. То есть в Friends Forever на Лубянке, на Петровке мы закрыли и забыли, а здесь мы закрыли и перезапустили его. То есть это как раз связано с этими санкциями, с кризисами, все, мясо стало дороже. То есть мясо — это такой сложный продукт для ресторана. Это не пицца, мука, вода, да, там, и несложные ингредиенты. Мясо все-таки это дорого. Еще есть вот это заведение с завтраками, да? Breakfast. Breakfast. Да. И еще есть Conversation. Conversation. Да? И что еще есть? I Love Cake. I Love Cake, несколько таких кондитерских кофеин, да? Но она одна. Она одна. Friends Forever и Brownie. Так, Brownie. как ты умудряешься вот с таким разнообразием форматов? В общем-то, похожи друг на друга жизнь. Похоже. Потому что, я так понимаю, аудитория все-таки близкая, да? Это такие модные московские молодые люди, которым претит, так сказать, советский стиль в общепите, да? И они предпочитают такое, что-то американизированное. Да? Мы уже ушли от американизированной темы, нам это уже не интересно. То есть на самом деле очень много красивых ресторанов, проектов в Париже, там, в Амстердаме, и их нельзя, там, в Тель-Авиве, их нельзя назвать, если ты поставил металлический стул, что это какой-то американский ресторан. То есть этого нет. Это было, может быть, 5 лет назад, мы уже от этого ушли. Зачем столько форматов в рамках одного холдинга, если аудитория, в принципе, Они похожа? Они немножко все равно разные. Мы выделяем продукт. Допустим, кафе Breakfast мы посвящаем завтракам. И там реально много завтраков, но меньше десертов. В Alive Cake мы уделяем внимание десертам. Там 100 видов десертов. И меню меньше. То есть в Conversation мы уделяем внимание мороженому на палочке. Мы уделяем внимание пасте, да, там, и сэндвичам. Favorite Pub мы уделяли внимание пиву и мясу. Брауни — это конкурент нашему I Love Cake. Мы создали сами себе конкурента через дорогу. А Friends Forever — это тот проект, первый наш ресторан Friends Forever — это тот проект, который создал внутри этого ресторана разные концепции. То есть у нас была небольшая десертная витрина. Там мой партнер Нина каждые выходные меняла десерты на этой витрине. Просто у человека генерируются идеи, и она их выкладывает. По факту их в меню не было. То есть мы понимали, что мы выросли больше, чем эта витрина. Мы создали I Love Cake. Построили там витрину в пол и сделали там 100 видов десертов. Там Нина наслаждается. Какие хочет, она там делает. То есть у нее там достаточно места для выкладки. Патриаршие пруды, по идее, не должны быть дешевые по аренде. Не должны быть дешевыми, Вот они как тебе очень удается сложные. договариваться на приемлемые ставки? Сейчас уже легче, но исключительно потому, что мы находимся на этом районе, и у нас есть собственники наших помещений. Они, в принципе, там, многие там живут и между собой общаются. Кто-то про нас говорит, что мы вот достойная компания, позвоните Паше, он там, может быть, заинтересуется этим помещением. Ну, по крайней мере, так было вот до кризиса. Сейчас история немножко другая. То есть у людей либо помещение все-таки в каком-то там 5-летнем или 10-летнем кредите находится. Сейчас помещения очень подорожали на Патриках. Хотя очень странно, на Патриках все равно дешевле, чем на Кутузовском. То есть для меня Кутузовский вообще не является ресторанной улицей. Или там, например, Тверская. На Тверской же мы понимаем, что там в 3-4 раза дороже. Но для ресторана улица Тверская, ее очень сложно сравнить с Невским в Питере. Да? Там Невский намного круче, чем Тверская. И любой ресторан, который открывается на Тверской,
Это очень тяжело. По аренде и по прибыльности, мне кажется, очень тяжело там сделать ресторан. Я бы там не открывал. И сколько сейчас стоит аренда на Патриарших? На Патриарших сейчас стоит аренда уже в 100 квадратных метров в районе где-то 900 миллиона 600 рублей в месяц. 900 то есть миллионов. не позволяет маленькая кофейня, вряд ли может столько зарабатывать, да? Вот если судить по обычной выручке среднего кафе московского кофейни. Вся ситуация зависит от того, что это за ресторан. То есть, если мы говорим про Патриарши пруды или просто в целом в Москве, Патриарши сейчас пруды стали более интересными за счет там нашей концепции, за счет других рестораторов, которые там развиваются. И оттуда сейчас потихонечку исчезают те предприниматели или собственники помещений, которые делали в своих же помещениях какие-то там ресторанчики или кафе, которые, в общем-то, вот они как раз даже нулевую свою аренду, они сами себе не платили, вот они как раз и не могут даже оплатить свой персонал или продукты. Они вынуждены закрыться и сдать мне или там другому более успешному ресторатору. Связано это с обычным желанием. То есть если мне хочется открыть там проект, в принципе, наша компания никогда особо не просчитывает стоимость проекта, сколько мы будем зарабатывать на проекте. Мне нравится идея. То есть нам понравился скрэмбл. Мне нравится рисовать логотип Scramble. Я это делаю сам. Мне не нравится придумывать новые блюда для Scramble. И мы получаем от этого удовольствие. Мне нравится выбирать мебель, посуду. Какая будет посуда в Scramble? Приняли решение, что будет металлическая. Металлическая. Все, так мы захотели. Будет ли он успешный? Мы вообще об этом не думаем. Нам просто хочется это сделать. Это на самом деле… Но для этого нужен быть какой-то финансовый запас, если вы можете позволить себе не думать об успешности. Да? Мы знаем, что мы делаем, и мы живем в современном мире. В принципе, мы смотрим, сколько у нас френдли в Инстаграм, друзей в Фейсбуке. Мы это все рассказываем. По большому счету мы уже не нуждаемся в СМИ, в новостной СМИ. И мы уже 2 года не давали интервью про открытие наших ресторанов. Breakfast и Brownie мы вообще не рассказывали про открытие. То есть СМИ сами узнавали не через меня, а через Инстаграм и Фейсбук, потому что как только мы рассказываем о новом проекте, гости резервируют на неделю. Это на самом деле такой современный подход к развитию ресторанного бизнеса, то есть рестораторы, которые не используют там Facebook, или Инстаграм, мне кажется, это уже тяжеловато. Юрий Богомаз спрашивает, как думаете, будут ли вновь востребованы такие форматы доступного советского, в кавычках, общепита, как пирожковый буфет, привокзальный буфет, рюмочная, пивная стекляшка? Как раз вот сейчас динамика рынка связана с санкциями, с такой серьезной обстановкой у нас в стране. И крупные рестораторы, крупные ресторанные группы активно переходят в такой формат френдли. Искусственно, вот то, что мы генерируем, о том, что у нас формат френдли, мы для всех открыты. У нас даже ни в одном ресторане нет крепкого алкоголя. Мы продаем кофе, десерты, завтраки. И именно вот это вот то, что вы говорите, рюмочное, это тоже напоминает мне формат френдли, он уже существует в Москве. И формат прикольно тиражируют крутые рестораторы, такие, которые это понимают. Даже есть молодые, и это такой хипстер, даже больше стайл. То есть, если это современный формат, то да. Если мы говорим про формат из фильма, то это можно обыграть, то есть его можно сделать популярным. Но это сеть не сделать, это 1-2 места. На территории Москвы там будет знать, есть у Аркадия Новикова Камчатка. Про нее все знают. Нет смысла делать еще одну Камчатку или такой же ресторан, если Аркадий Новиков сделал. Просто нет смысла. Туда все и ходят, хотят узнать про СССР, вспомнить какие-то истории. Чебуречных у нас масса сейчас открылась таких вот с СССР. Хинкальные? У нас есть хинкальная масса открыта. Чебуречных? Чебуречные, хинкальные, это такое… Я не знаю, как они в Москве выживают. То есть в Питере я могу понять,
Там и аренда подешевле будет, и площади там можно найти маленькие, 30 квадратных метров, 20 квадратных метров, и привозить туда. То есть на местах готовить очень сложно, то есть с московской арендой. Не знаю, что это за помещение, где можно чебуречное делать кафе. То есть новый, современный, вот ваш слушатель или зритель, я думаю, что современный человек, и вряд ли у него возникнет идея открывать чебуречную. Ну, я в этом не вижу смысла. Ну вот на Ленинградке сейчас видел своими глазами, было какое-то кафе, no name такое, вместо него открылся чебуречный СССР. Советское кафе, типа, да? Да, чебуречный СССР называется. Ну там что-то какая-то страна Советов какая-то была, напротив Яр ресторана, через дорогу. Напротив Яр ресторана закрывается ресторан антисоветский. Вот, антисоветский какой-то скандальный. Вот он как раз сейчас закрывается, насколько я понимаю, потому что там висит телефон с словом аренда. А он закрылся, там какой-то скандал был, что там люди начали писать жалобы, что это за фашизм, и все такое. Роман Легасов, третий последний вопрос от наших зрителей. Как вы подбираете место для открытия? Рассчитываете ли проходимость, якорные магазины или все-таки больше ориентируетесь на отсутствие конкурентов? На данный момент наша компания развивается только в одном районе, на Патриарших прудах, и будет развиваться там. Сейчас я делаю новую компанию, которая называется Local Band. Она будет развиваться рядом с моим домом на Кутузовском проспекте. То есть управлять в Москве в разных районах очень сложно. То есть если ты не строишь какую-то управляющую компанию, какой-то бэк-офис, да, который закупщики, мы постоянно находимся в своих ресторанах. И нам комфортно работать в одном районе. Мы поняли, что Патриаршие пруды — это наш район. Кому-то нравится Таганка. Я вот советую открываться, если кто-то есть, у кого-то есть ресторан на Таганке, там лучше открыть 3-4 кафе на Таганке, а не на, там, не знаю, Ленинском или на Ленинградке. Это контролировать очень сложно, качественно. Это уже попахивает сетью. А мы не хотим быть сетью, мы хотим делать интересные проекты. У меня кафе Friends Forever находится в 8-м доме, кафе Брауни находится в 12-м, на одной и той же улице. По факту они друг другу конкуренты, но они другие. Как бы мы ни были не похожи, в Брауне есть то, что нет во Friends Forever. Вот и все. И нам так удобно. Я вышел в Брауне, я провел свое рабочее время, перешел во Friends Forever. Ну и опять же, место начинает казаться людям именно профильным. Люди, которые любят такие заведения, модные кафе, да, они знают, что на Патриарших они есть, да, и могут туда поехать. Когда мы там строили рестораны 5, наверное, лет назад, там ничего не было. На Патриарших прудах там несколько было кафе, но их уже нету, они не существуют. То есть на данный момент, даже сейчас в современном мире, в современное время, каждый день открывается в 8 часов утра только наши рестораны. То есть все остальные рестораны, которые находятся на Патриках, они открываются либо в 11-12. То есть это тоже странный район, он спальный. То есть все мои проекты открываются в 8 часов утра, и это очень важно. То есть я прекрасно понимаю, что все хотят позавтракать. Это тоже, можно сказать, там, новый тренд. Да, там. То есть кроме кофемании там, и каких-то других ресторанов на завтраки приезжают и к нам. Есть там какие-то проекты, сейчас начинают тиражировать завтраки, да, там. Это уже ресторанные группы, которые пытаются поймать какую-то волну. Там. Модно стало завтракать. Ну, давайте откроем ресторан про завтраки. Да, там. Но при этом это псевдо-френдли. То есть они сами они в ресторанной группе в какой-то открыли, в крупную вложили деньги и теперь торгуют завтраками. Это ресторан — доходное дело. Вино, там, дорогие блюда, а завтрак ты дорого не продашь. То есть есть предел. Поэтому я не знаю, как они выживают, видимо, на дотациях. На Патриарших открылся недавно вот этот хлеб и вино сеть. Да, хлеб. Конкурирует она с вами? Вы знаете, хлеб и вино гостевая, именно если мы говорим про гостей, то на Патриарших прудах гости, которые там приходят, да, к нам постоянно, они каждый день меняют рестораны, и мы не конкурируем между собой, мы дополняем этот район. То есть чем больше будет на районе хороших, прикольных мест, сегодня ходит хлеб и вино, завтра этот же гость
пойдет в Life Cake, который находится в соседней улице, там, вдруг в Вильямс, там, например, ресторан. Одна и та же гостевая структура, она перемещается. Невозможно закрыть человека в одном ресторане. Ну, просто невозможно. Мы на данный момент на районе не конкурируем, мы только дополняем друг друга. Я очень рад, что появился нормальный проект «Хлеб и вино», связанный с вином, чисто вино, да, там. Я был там один раз, мне все устроило. Павел, а можно поподробнее рассказать про проект вот этот бенд? Local Band. Local Band. Это проект, который развивается только на Кутузовском проспекте. То есть мы сейчас там открываем 2 новых ресторана. Метро «Молодежное» в торговом центре Кунцево Плаза. Это тоже для меня там новый опыт. Мы совмещаем кофе-бар и пиццерию. Проект называется «Студио», это кофе-бар и пицца. Local Band — это местные ребята. Да, то есть для меня очень важно показать этому району, Кутузовскому, о том, что вот появилась компания, которая работает только на этом районе. Развиваем проект, компанию только на Кутузовском проспекте. Это местная компания, местные ребята, которые развивают интересные проекты. Сейчас мы строим пиццерию и такой домашний family ресторан под названием Local. Это большой ресторан с 2 террасами, зимний, летний. То есть в Москве на данный момент, то есть Москва — это такой заложник города. Чтобы куда-то выехать, потребуется там 2 часа. Там ресторан на природу, например, куда-то там поехать. Вот мы в Локале попытаемся со своими террасами сделать какой-то такой домашний ресторан с природой. Как у нас это получится, посмотрим. То есть вот такая стоит задача перед Локалом. Но это будет первый опыт крупного формата. Да, большой ресторан. Приняли решение, что будем делать большой ресторан, потому что разницы нет, открываешь ты маленький ресторан или большой. Ты все циклы обязан поставить. Поваров, официантов, посудомоек. Весь тот же персонал, только в количестве больше. То есть любой предприниматель, который нас смотрит, может легко открыть очень маленький ресторан. И это будет то же самое, что ресторан на 1000, там, на 150 мест. То же самое, хоть у него там 5 гостей сидят. У него тоже будет посудомойка, у него тоже будет бармен, у него тоже будет повар, он будет администратором или владельцем ресторана, да, встречать гостей. Цикл одинаковый. Тоже у него будет меню. А ресторан на 800 метров не рискованно ли открывать в нынешней экономической ситуации, когда у нас грядет, наверное, некоторое еще ухудшение экономики? Так в этом и есть дух предпринимательства. То есть главное мечтать или там, желать и хотеть это сделать. Вот на данный момент я очень хочу. И я уверен, что все получится, и мы построим отличный, хороший ресторан. Думали об этом, но кризис — это 2 стороны медали. В данный момент нам кризис помогает, да, там, договориться дешевле по аренде. То есть мы понимаем, что на эти же помещения через 3 года у нас будет дороже, но собственник помещения в связи с кризисом дает нам очень низкие входные цены. То есть я пользуюсь по факту этим моментом. А вот эта санкционная история, как сказывается на иностранном бизнесе? Кроме того, что мясо стало дороже? Стало все дороже. Стало все дороже от 100 до 400%. То есть малина стоила 800 рублей, стала стоить там 3 800 в закупке. В компании Friends Forever мы не уволили ни одного сотрудника. Нам, более того, что собственники даже попросили приподнять валютный коридор в договорах с собственниками, которые у нас хорошие отношения, мы пошли на уступки, поджали продукты. Мы не получаем как бы собственную прибыль как владельцы. Но я в этом не вижу ничего страшного, потому что меню мы не подняли в цену. То есть мы не поднимаем цены на меню, не уволили ни одного сотрудника. То есть по большому счету мы никак не готовимся к санкциям. То есть мы просто работаем больше. Мы стали еще больше работать. Вот и все. А сколько сейчас работает человек всего? У нас компания сейчас порядка 150 человек. Все числятся как бы официально в компании, да? Или это... Ну, есть очень много договорных отношений, кто-то официально. Там по разным позициям, по-разному. Посудомойки, там нужно нанимать компании. Повара, какие-то успешные повара работают по договорам. Какие будут форматы в Москве
Петербурге, например, крупных городах России и других востребованы в ближайшие годы в связи с тем, что сейчас кризис начинается? Дружественные. То есть все крупные компании, которые существуют на рынке Москвы и Санкт-Петербурга, активно смотрят, вот как вы сказали, формат рюмочных, ну, на современный лад. Формат кондитерских, формат кофейный формат. Тот формат, который в первую очередь не требует больших вливаний в постройку в ресторан. То есть построить большой ресторан — это, понятно, да, там много денег. Но, как я вам сказал, что ты маленький построил, что ты большой ресторан, одну и ту же работу выполняешь. То есть ты в маленький ресторан выбираешь 4 стула, но ты выбрал его 1 и заказал 4. А в большой ресторан ты выбрал 1 и заказал 100 этих же стульев. Разницы нет. Соответственно, рестораторы активно пытаются сделать такой формат френдли, кто как может. Кто-то бесплатно угощает чем-то, кто-то бесплатно наливает в рюмочных, кто-то пирожки бесплатно раздает, а кто-то делает там вкусную пиццерию, например, на дровах. У кого какая фантазия. Главное, чтобы этими ресторанами занимался сам собственник. Не ресторанная группа, а собственник вот этого проекта. Не дизайнеры, которые придумали, а вот ресторатор. Он должен быть в этих ресторанах, тогда это будет работать. То есть, если вы говорите про формат пирожковый, то мы уже прекрасно понимаем, что кто выпекает эти пирожки, какой будет формат такой положительный, интересный, да, там, это вроде женщины, да, такие как повара в столовых, как у нас были в школах, это вся история. Тогда это пирожковое, и по концепции совпадает с названием, что там вот эти вот женщины, вот они эти пирожки выпекают, тогда это интересно. Если это какая-то кавказская история, да, там, с кальяном и пирожками, то это уже неинтересно. То есть тут нужно знать грань, чувствуется этот вкус концепции. Павел, вопрос еще такой по поводу пивоварни. Насколько она рассчитана на литров и почему в своих заведениях пиво не продавать, свое же? Это вот как раз пивоварня рассчитана на 20 тонн, но мы там расширяемся. Это как раз пивоварня нам нужна для того, чтобы снабжать другие рестораны. То есть если мы бы гнались четко, тупо за прибылью, да, там мы поставляли бы в свой ресторан и дали какой-то первый оборот там в первое время. Сейчас у нас мы поставляем порядка 60 ресторанов в Москве всего лишь, это немного. Но на первое время наши бы рестораны дали бы нормальную такую оборотку. Но мы не стали этого делать, потому что мы очень четко придерживаемся своих взглядов. Если в моих ресторанах нет крепкого алкоголя, его и не будет. Если мы в наших ресторанах не курили до закона, мы и не курили. Мы про еду. То есть у нас была концепция такого иностранного, да, там американские кафе. Мы всегда искали американское пиво. Нам было очень интересно продавать американское пиво в бутылках или разливное. Но очень сложно его достать в Москве. Мы бутылку пива гостям подаем в крафтовых пакетах. То есть человек даже на столах не видно, что он пьет сидр или пиво в наших проектах. То есть мы антиалкогольное кафе. Пивоварня нам нужна для того, чтобы снабжать другие рестораны, рестораторов, наших друзей. Мы снабжаем кофе свежеобжаренный, чай, пиво. Это такой поставщик Brixton Trade, который закрывает все позиции в баре. Это такая коммерческая структура. То есть я в этом, в принципе, ничего интересного не вижу. Рестораны намного интереснее продукт. Ну, просто это же, наверное, тоже требует распыления внимания, да? Пивоварня это же тоже требовало внимания, что запустить. Сколько, кстати, времени заняло? Ну, с пивоварню мы строили с партнерами, там около 20% у меня. И у нас пивоварня размыта на 2 собственников. Они делают свой бренд, мы делаем свой бренд. В принципе, ничего сложного. Отдел продаж, бухгалтерия и технология, вот и все. То есть это для меня это ресторан намного сложнее, это такой живой организм, в нем постоянно ты должен находиться. А если ты сделал пиво вкусно, то ты его варишь и варишь. Тут вопрос уже масштаба, вот и все. То есть я пока не вижу, что я построю гигантский завод и буду кому-то интересен. В нашей стране пока удалось немногим людям это сделать и растиражировать в формате вкусного пива. Все равно, как ни крути, люди, те, кто разбирается в пиве, либо пьют вкусное живое пиво, да, там, так сказать, сейчас
такое есть направление, крафтовое пиво, либо иностранное. И не переубедить. То есть очень сложный рынок. Какие еще советы можно дать молодым предпринимателям, желающим открыть заведение, кафе, кофейни, рестораны, кроме того, что это человек должен сам, вот прямо вот сам все это делать и лично? Какие еще советы можно дать людям? Почитать, если люди ищут какой-то способ заработать денег или пытаются стать предпринимателями, в принципе, достаточно одного — реально этого хотеть, иметь желание и трудиться в этом направлении, выбрать какую-то сферу, там, торговлю, рекламу, рестораны. Можно подготовиться с помощью, там, почитать книги современных, успешных мировых предпринимателей, как они это делают. Не просто для того, чтобы какой-то найти инструмент, как занять деньги или как это построить, какую-то технологию на рынке. Нет, просто вдохновиться. Вот у этого человека получилось, ты должен, прочитав эту книгу, почувствовать, что у тебя это получится. Вот этого достаточно. Чем ты будешь заниматься? Хороший вот по ресторанному бизнесу? Ой, по ресторанному бизнесу очень сложно сейчас. Я буквально был недавно, хотел так обновить, что у нас появилось, ничего не нашел. И это опять же, мы же самоучки, и это очень сложно. То есть не нужно искать пример и запускать точно такой же продукт. Нет смысла. Желательно читать успешное, можно про Стива Джобса, да, там, про того же Олега Тинькова. Ну вот читайте какие-то книги про предпринимательство. Что вот интересно, вот сейчас вот на рынке, на полках читали? Говард Шульц, да, там, ну вот по ресторанному бизнесу можно Говарда Шульца почитать, там, историю Старбакса, да, там. Это такая отраслевая, да, история. Вот отрасль найти на книжной полку сейчас очень сложно. Сейчас все как-то ушло в маркетинг, в рекламу, раскрутка в Яндексе, в Рамблере, там что-то какая-то такая вот история активно идет, выпускается в книгах. Вот русских предпринимателей очень мало, на полке практически нет. И последний вопрос, традиционный. Насколько Россия пригодна для бизнеса и жизни? Ну, пригодна. Нужно стараться, работать и получать удовольствие от своей работы. Я считаю, что пригодна. И Россия пригодная страна для бизнеса, я в этом уверен. Так что старайтесь, все получится. Спасибо. Спасибо.